С вами я, Пашох, и мы сегодня поиграем... Кит. И мы с вами поиграем в эту игру самую. И с вами сегодня мой братик Мустафа. Офигеть, у меня уже сколько сикстиллионов? 6-7, нету? Не, погоди, я должен узнать. 6-7, где? О, есть! Есть 6. Это что? 6-7. 6-7. Вот это... Что? О, вот Фрагова, это... фрагова. Фрага. Ой, еще фрагова. Да кого я прокачал? 2 фрага. Кстати. 6-7? Нету. Смотри. Убираем нолик. Нет. 6-7. Смотри, какой 6-7 есть. Красивый. У меня лобокс нету. Понятно, но тебя никто не видит. И никто не увидит. Это что? Очень интересно. Стоп, у меня 3. У меня есть 4 этаж. У меня есть 4 этаж. Somebody don't stop me. И у меня только одно место. Одно? Офигеть, я могу улучшить своего Бизонта Юпитера. Я хочу. Бизонта Юпитера. Я хочу. Бизонта Юпитера. Хочу. Бизонта... Бизон. Давай. Положить машину 3 этих. Давай, 3 60. Сколько? Сколько он приносит? Сколько? Ну, я извиняюсь. Ну, сколько? Он приносит больше, чем вот этот Бизонта Юпитер. Давай-ка фотка. О, давай. Я прокачал, и он приносит. Да. Пачка. Сколько? Почему так? Кочка. Откуда мне брать эти деньги? Нету. Дайте мне эти деньги, Нету. чтобы я смог это сделать. Нету. Да хватит. Нету. Да. Не знаю, зачем я на него в лицо плюну. Нету. Я в его лицо плюну просто. Нету. Чтобы вы понимали. Нету. Что? Аркад. О май гад. О, первый. Давай. Ну давай побыстрее. Это чтоб вы понимали. Это что? Как сложно их достать. С такой-то дай. с такой-то скоростью, конечно, сложно. У меня Роблокса нету. телефон нету. И телефон да. Телефон Вот такие. Меня болит. 2 и 6. Али? О, золотой тикет. Где золотой тикет? Я хочу его подобрать, но у меня не получится. Что? Сколько? 10 минут, да? Есть время. И я скоро пойду в школу. Грустного это. Нет, золотой тикет пропал. Что? А где это находилась вот эта штука? О май. Сюда золотые тикеты. Погоди. Да блин, да дайте мне нормально что-то сделать. Смотри. Раз. Давай. Раз. 4 этажа. Раз. 2. Раз, Захарбат. Я пою про ананас. За 3, 4, 5. Ананас идешь опять. 3, 4, 8, 0. Ананас тебе придет. Нет, золотой тикет. Да, золотой тикет добрый. Колдрейн. На 9 минут. Да, почему я подпрыгиваю постоянно как-то что? Давай.
Тихо, тихо, тихо. Да, нажимай, если хочешь. Если хочешь, нажимай. Неплохо. Нет. Да. Нет. Ты с кем разговариваешь? Мяу. Так, короче. Это YouTube, где видео фиксаем. Ну, мой братик смотрит. Мяу. Короче, давайте пойдем, и мы попробуем сделать Divine, потому что появился Gold Divine ноутбук. Давай. Ну давай уже, все поскорее, зачем? Дай мне телефон. Погоди, ты дурак. Давай побыстрее, странная волна. Ты не странная, потому что у тебя нет ни одной вредной, ну, ни одной некуда. Ну давай побыстрее, давай. Давай. Ну почему я так это вниз? Пошел, вот секретно. А, это луз комбинация. А, это секретное место. Дай Понял? мне телефон. Ну погоди. Ну короче, что мы попробуем сделать? Ну, мы должны туда дойти, чтобы Divine Golden стать. Да. Потом мы попробуем дать моему братику. Так, все-таки это космическая зона? Не понял. Вот сейчас не понял прикола. Давай побыстрее. Ну, пожалуйста. Давай. Это кто? Это я. Стоп, это секретный или какой? Так. Так где ты? Так, я не понял. Это божественный? О, геймеров волна. Погоди. Давай. Давайте заберем. А, это редкий. Это редкий. Это редкий, а мне нужен Divine. Divine, я в смысле говорю божественный, потому что вы сами видели, что да, уже. А, вон. Давай побыстрее, блин. Наверное, это вот это в конце. Это... Да почему? Когда я иду? Почему? Почему? На пофигу на это вот. Чего? Мы попробуем вот. Ага. Так. Так. Бизонта Юпитер. Так. 2 квадратиона. Так. Так, что мы будем делать-то следующий сейчас? Так. Непонятно. За что? За что побыстрее? Медленно побыстрее. 3 минуты осталось.
Трила, леру, тралалима. Мы должны забрать этого чела. Точнее, деваем лаки-блока. А, это... Ну за что, почему не просто сдаваться? Что это было? Я просто ненавижу. Почему мне просто не заряжается? Просто бесконечно вздыхать. Наверное, это чит-код. Так. Пока я не вообще не залагает. Могу сказать, вот это работает. Вот это рабочая тема. Погодите. Вот это рабочая тема, вот это. Вот это рабочая тема. Просто идем. Вот таким образом. Так, вот так просто идем. Мы просто вот так идем. Вот так делаем. И включается. Это рабочая тема. Это работа. У меня просто выкинуло. Это что? Меня просто выкинуло. Выкинули. Да, дисконнект. Реконнект. Не, чему? Понятно. Ладно. И всем пока.